Комиссия областной рады по вопросам здравоохранения работает четко, слаженно и благодаря нашему куратору Ольге Малыхиной, которая все документы мы получаем перед комиссией в электронном виде. Практически на комиссию мы приходим со своими предложениями и рекомендациями. Одной Заслушав план, проект бюджета на 2017 год, возникает большой вопрос о недофинансировании людей, значит, находящихся на гемодиализе. Сумма приблизительно 15 миллионов. Значит, комиссия единогласно проголосовала с несогласием этого вопроса чтобы не вызвать социального взрыва в области. Это один из основных вопросов. И все остальные вопросы рассматривались практически без особых замечаний.